Что происходит на тонком плане, когда мы занимаемся йогой на природе? Важна ли температура воздуха? Температура должна быть такая, чтобы вам было комфортно, потому что если вы, например, занимаясь йогой, простудите себе почки, то какой смысл был в этих занятиях, какой смысл был в том, чтобы вы пошли на улицу для того, чтобы улучшить свое здоровье, а по факту получили проблемы с этим самым здоровьем. Поэтому нужно, чтобы вам было комфортно на природе, чтобы вас не продувало, чтобы жарко сильно не было. За исключением тех случаев, если вы не хотите испытать себя, потому что есть такие люди, которые, называется хот-йога, нагревают зал лампами, и люди там чуть ли не в трусиках занимаются, потому что с них пот льет. Я на хот-йогу не хожу, потому что мне излучение от ламп, которое идет, оно мне не нужно, так скажем. То есть это не тот диапазон частот, в котором я живу и в котором я работаю. Это несовместимо со мной, с моими системами. Вам это может нравиться кому-то еще, кроме вас. Поэтому и существует такое количество разнообразных методов и способов йоги. Что происходит с йогой, я говорила уже. Дело не в йоге, а дело в том, что есть такая система, которую назвали йогой, могли бы назвать как угодно. Это система сгибаний и разгибаний человека под определенными углами. И во время этих сгибаний и разгибаний внутреннее наполнение вашего тонкопланового яйца, кокона, которое вокруг человека находится, там есть хранилище различных механизмов и инструментов, которые должны быть инсталлированы в ваше тело для того, чтобы у вас была хорошая насыщенная жизнь. Если вы под каким-то углом не сгибаетесь, этот механизм не выйдет из яйца и не инсталируется в одну из ваших оболочек. Он выходит и инсталируется только если вы под определенным углом сгибаете какие-то части тела. Поэтому называйте это как хотите. Йога или сгибание, разгибание в разных углах называют йога, поэтому я использую это слово. Но это йога, та, которая есть в современном мире, это маленькая часть той системы, которая вообще, в принципе, существует. Начните хотя бы с йоги, доведите свое тело до того момента, когда вы будете стоять в планке 5 минут, и вы не устанете. И тогда уже можно будет поговорить о других частях системы, кроме йоги. Что происходит, когда занимаемся йогой именно на природе? Ваши тонкие тела созданы таким образом, что если вы на природе вообще не бываете, то вы здоровым никогда не будете, потому что они созданы из элементов, которые можно взять в живую природу и отдать только в живую природу. То есть на природе происходит очистка ваших тонкополевых систем. Существа, которые обслуживают природу, они монтируют различные детали в эти системы, которые помогают вам чувствовать себя здоровым в течение дня. То есть если вы не бываете на природе, или если бываете на природе, но жарите там шашлыки, убив эту коровку. Я не говорю, что убивать коровку плохо, хотя это бесспорно плохо отнимать жизнь у другого существа. Но для тех людей, для которых это хорошо, я хочу сказать, что вы рассматриваетесь на природе, самой природой, если вы убиваете забираете у кого-то чью-то жизнь без его разрешения, потому что, например, подошли бы вы к корове и сказали: «Корова, я хочу съесть твою ногу. И не против ли ты, если я тебя сейчас убью?» И корова такая: да, убивай меня, конечно, я специально для тебя растила себя, чтобы ты меня убил и съел. Я очень этого хочу. В этом случае убивайте корову, и вы не будете рассматриваться Богом как хищник. Но если вы подходите к корове и говорите: «Корова, я себя сейчас убью и съем», она говорит: «О, нет, не убивай меня, я хочу сама жить на природе, там, теляток своих воспитывать», и вы такой раз ее убиваете, то вы природой рассматриваетесь как хищник. Хищникам никто не помогает. Именно поэтому люди, которые не отнимают жизнь других существ, живых без их разрешения, живут гармоничной, яркой, насыщенной жизнью. А люди, которые рассматриваются природой как хищник, они, в общем-то, много проблем у них, так скажем. Никто не будет их лечить на природе, если они выйдут
в лес и скажут: елочка, полечи меня, у меня там диабет, рак, СПИД или сифилис. Елочка такая: о боже, ты же хищник, иди, пожалуйста, у хищников есть своя собственная карма, иди, пожалуйста, в место, которое тебе предназначено, и там живи, потому что если ты хищник и убиваешь кого-то, кто-то будет убивать тебя. И именно для этого были созданы Богом демонические сущности. Потому что ты убиваешь кого-то, они вселяются в твое тело и начинают изнутри убивать тебя. И это правильно, и это хорошо, и это гармонично, потому что есть люди, которые не понимают словами. Когда ты им говоришь: спроси у коровки разрешения, прежде чем зарубить ее топором. И коровка такая: да, да, я согласна, человек ее зарубил и съел, и проблемы нет, конфликта нет. Люди же не спрашивают у других разрешения, они сами-то и корову убить не могут, они нанимают других людей, которые убивают корову за них, работают на всех этих ужасных заводах, местах, жутких просто по энергетике и по карме. И покупают это мяско в магазине и думают: ну я же сам корову не убивал, поэтому ничего страшного со мной не произойдет. Если вы рассматриваетесь природой как хищник, вам помогать не будут. Поэтому хоть йогой занимайтесь на природе, хоть чем-нибудь, будьте, друзья, не хищниками, ведите себя культурно. Хотите кого-то убить, подойдите, спросите разрешения. Если вам подтвердили разрешение, причем в письменном виде, то убивайте кого хотите. Это ваши личные отношения между вами и этим существом. Поэтому йогой желательно заниматься на природе. Да, это правильно. И я надеюсь, что вы тот человек, который не отнимает жизнь у других существ без их разрешения. Поэтому идите на природу и занимайтесь, но помните, что нужно одеваться хорошо, комфортно, чтобы было, чтобы не жарко было и не холодно.